Сергей Иванович, привет. Привет. Я ваш подписчик, всегда вас смотрю каждый день. Как вас снимать, так скучно сразу. Серьезно. Слушай, а это фраг, флаг Норвегии, это, нет? Да, да. да, я с Норвегии приехал. Я в Норвегии. Я администратором был у Фархада. Знаете, Фархада такой. А да, куда приехал? Был в во Львову приехал, я во Львове сейчас. А, ты во Львове? А. Да, да так с ты в... приехал. Ты, ты из Украины? Ну, родом с Донецкой области, с города Торецка, между Константиновкой и Горловкой, его uh -huh. уже не существует. В 22-м уехал в Норвегию. Я инвалид второй группы, у меня вот, пожитела группа. Uh -huh. Поэтому я уехал, и там и сын у меня родился в Норвегии, и приехал уже вот во Львов уже почти, ну, пятый месяц здесь почти. А вот что послужило поводом или причиной к переезду? назад да. честно вот так спонтанно так раз Ну нас во-первых по детям задрали эти не хочу матюкаться у вас чтобы они запекали там барнвард вот эти вот типа по детям вот эти службы там они что на свой манер там вот я хлеб например у меня дети белые любят они там надо черный в садик давать типа там сахара много в этом. Нельзя там, ну как у нас воспитание, там где-то крикнул, у меня дети вообще там, отбей голова такие, что ну без э, крика какого-то там или там, ну типа, а ну сядь там на место там или что там, крикнешь там, у них там нельзя, ты что, не дай бог. Uh -huh. Они еще язык не понимают наш, вот с женой идешь там, если ты э, просто вот ребенок даже побежал вперед, ты там стой, ну чтоб на дорогу уж не выбежал, там кричишь там. Они думают, что это агрессия. Ну, а. то есть, вот, по вот этому там. Не то, что они там это, ну, просто задрало все, короче. По их нему устал. Плюс язык этот тяжелый. Я там учил, год я учился, жена, правда, полгода училась. Жена вообще не сдала экзамена, я на А2 сдал. А. Ну, более-менее так, разговорный. Письменный плохо, аудирование сдал хорошо, вот, тоже на А2. Ну, а так, Работы нема, на автомойке там поработал немножко, и то на автомойке хозяева были арабы, они сами по-норвежски не говорят, а -а -а. вот это, свои там песни крутят, ну, короче, такое. И вот так решили, во-первых, холодно, у них что-то, ноги начали крутить там, да, ну, как бы, это климат, я не знаю, что, в общем, поехали, короче. Мы поехали. А сами на Старецкой у нас тут тоже не жилья ничего не надо. Снимаем трехкомнатную квартиру и живем. А я даже не представляю, сколько сейчас во Львове снять жилье стоит. Мы за 13 нашли, за 13, но ну, у нас плюс собачка, мальтипу мы купили, и у нас кот, попугай, э, не каждый животное пускает, ну, не да. каждый с детьми, с детьми пускает, и на тот момент, когда мы, ну, я искал на УЛХ вот эти все квартиры, угу. не, был, не было таких, ну, были там двушки, и 15, и 20, и 25, любые цены. Но ну, нельзя, например, там с детьми. А мы тут нашли, тут, ну, я так понял, ее мать тут жила, наверное, или бабушка ее, я не знаю. Ну, пластиковые окна, душевая кабина есть, раз, все хорошо. Но ну, а так полы тут, ну, я так понял, как устроился этот дом. Mm. Все такое старенькое, ну, как от бабушки, знаешь, что вот стенка там, где вот, знаешь, сервизы вот тут стоят такой все. Она все открываешь, оно я все кручу там постоянно ну такое значит. сами все покупали сюда и стиралку у нее была стиралка купили сами стиралку шкаф-купе там ну такое телевизор купили поставили для себя все для себя так и живем а с работой как я не работаю ну мне во-первых с инвалидностью с моей группой очень тяжело устроиться во-вторых у нас четверо детей Трое ходят, одна дочка ходит в садик, очередь ее дошла, и двое ходят в школу. И у меня дочка одна, но она такая не то что эксклюзивная, почти эксклюзивная, и она до часу только учится. Ее надо забирать постоянно. И утром отводишь, час забираешь. И плюс малой ему три года в садик его не, ну как берут, он на очереди стоит в электронной очереди, но они сказали не раньше июня. То есть с ним надо постоянно сидеть. Я, то есть, если ребен... жена на работе, я... чтобы мне собрать дитя, мне надо одеть его и с ним мандровать туда. Либо отвезти даже в школу, мне надо утром его тоже даже спит, не спит, будить его. Одевать и идти. То есть я как бы, ну так, по хозяйству. Ну, жена приходит, у меня убрано, чистенько, посуда помыта, кушать приготовлено. Она приходит, если там дети начинают тут шуметь, орать, оно, о, лучше бы она на работе была. Потому что шум гам. Четверо детей, что вы хотите. Тогда четверо детей. Я не знаю, как же вы выживаете на одну зарплату. Ну чего на одну? Нет, не на одну. Ну у меня пенсия, я ВПО еще получаю. Ну, три тысячи мне платят, как пенсионеров, ВПО вот это. Mm. Вот. Пенсия у меня небольшая, три... 3... Триста... 300... Ну, короче, что-то три-триста. Ну, стандартная три-триста. Да-да-да. У меня 11 лет стажа шахтерского всего. Где mm. Я на шахте работал. Ни о чем, короче. Ну и она выпала там на детей там. Вот. Ну и плюс что-то там детские, там, 800, там, 50, сколько там платят за одного, за второго. У меня сын же там в Норвегии родился. И у него свидетельство вот это вот норвежское. Оно в ДИИ не бьется, нигде не бьется. Его постоянно надо с переводом на украинский язык, штампом апостелем вот это все. Вечно ходить там с кучей документов, поэтому... Хотя он гражданство принял, мы там сделали все. В консульстве, в Ослах. Ну, вот такое, в общем. А ему потом в будущем это пригодится, что он в Норвегии родился? Ну, <связать> ну кто, кто, говорит, что да, в 18 лет он может там предъявить, ну, какие-то, типа, сказать, что я, например, родился там, вот у меня свидетельство там, это самое. Они не дают, как в США, <связать> такого, что родился, если тут, то он уже гражданином, да, там такого в Норвегии немало. А. Соединенное Королевство Норвегии такое право не дает. К сожалению или к счастью, не знаю. Ну, и вы Но Если бы мы сделали бы ему гражданство, ну там мы бы его уже не вывезли. Там тебе не, не разрешили бы вывезти его. Даже да. до воссоединения семьи, например, да, что он... Ну а как тогда, да, что его... Не, я имею в виду, если бы мы там сделали, когда жили там, и сделали бы ему там гражданство, и мы бы записали как норвежец, мы родители украинцы, мы бы захотели бы в Украину, мы бы его не вывезли, все. А что же тогда с, с детем делать? Отдавать его, что ли, в детдом? Ну да, его там заберут, и все у тебя. Там есть барный варн есть спецслужбы, типа не спецслужба, а как детская полиция, типа, поняли. Mm. Они бы забрали, установили бы его куда-то. Он все, он норвежец, следить нафиг. Вы никто. Что да? Они сами говорят, выражаете не для себя, выражаете для нас. Mm -hmm. А Норвегия с детьми вообще, это самое, ну, не хочу матом, опять же, нам люди тогда еще, когда мы приехали, кто там живет по лет 20-15, смотрите, тут по детям, не дай бог крикнул, не дай бог где-то там шлепнул, нельзя заставлять даже уроки делать ребенка, не дай бог. Это насилие домашнее. А, ну да. а там стукачество качества соседей или кого-то, это как национальный долг, Ты что это, это не сбовник, это нормальная норма вещей. А, так это послужило вот это именно причиной. И, и это тоже, да. Ну, все, ну, как в совокупности все. И безработица, что, ну, уже там сидеть на пособии, на этом вечно ходишь, просишь. Там, потому что на работу, ну, никак без языка особо не устроиться. Ну, мы не, не в ОСЛО а вообще там у нас и э, коммуна, она там, ну, маленькая, там нигде устроиться вообще. Тут, uh -huh. В принципе, так, э, никуда. <плюс>, Плюс у меня прав нема, ну, так как я инвалид, у меня права вообще не положено. Ну, в Украине я имею в виду. Те, кто с украинскими правами приехал, те там машины купили, там они там, там тебе бесплатно ее отдадут, она нафиг не нужна. Лишь бы налог за нее не платить, тебе перепишут ее и все. Угу. Дело не в этом просто, ну, работа, если есть, она где-то далеко на машину сел и поехал. Ну да, да, без машины. А мне на поезде, на каком-то электричке, куда-то ехать. Ну, то есть, это даже если найдешь где-то. Ну, логично, да. Логично. Тяжеловато. Есть такие моменты, что тяжело. Поэтому, Норвегия прекрасная, хорошая страна, я имею в виду, красивая, рыба, все, ну, люди, честно, такие, менталитет, улыбаются, с маской такой на лице, а думают, понаехали, потому что там норвежцы очень многие, э, так сказать, и работают за минималку, за, две, за 28 тысяч норвежских крон, лица 30, а тут мы приехали, нам там дома, квартиры сразу дали, пособие такое хорошее. Но ну, мне платили, вот, ну, 18500 за то, что я учу, стипендию. Это тысяч, полторы тысячи евро мне. За то, что я просто учу норвежский язык. Вот mm -hmm. mm -hmm. И норвежцы смотрят, же что то все, они, ну, ну, они такие вот, они экономные, скупые, вот. Хотя богатая страна. Mm -hmm. Есть, mm -hmm. нет, так. То, что экономные, я вот удивился, когда про э, Китай посмотрел. А китайцы вроде даже те, которые заработают неплохие деньги, они их не тратят. Они, да, да, они их экономят и складывают на свою старость. Вот. Ну, а бизнес вот в Норвегии, например, ну, там же налоги такие бешеные, что ну, 45-50% тупо. Никто не хочет из футболистов знаменитых, даже тот холод он не хочет играть за норвежских клубах. Он играет там и налоги, бизнес все открывают там. Вот это минус у них потому что были. большие налоги и смысла лучше где-то вот в Швецию, даже Норвежцы скупляются в Швеции, мы скупляли в Швеции часто. Лучше заплатить, скинуться там, ну украинцы свои, ну там четвером скинулись в машину, сели там поехали в Швецию, ну допустим пачка сигарет стоит 150 норвежских крон в Норвегии пачка, это на секундочку 120, ой 12 евро, или там 13, грубо О, говоря. Да, И да не да. накуришься за да, такие. Не накуришься. Либо в Швеции 60 норвежских крон, а курс один к одному практически. Ну, И так же по пиву, по Алкашку так проезжаешь, только пересекая там граница условная, там шламбал, там будочка, там никто тебя не останавливает, проезжаешь. И там много этих проездов. И вот магазины там вот эти большие. И на площадке одни норвежцы. Норвежские номера, все туда едут, скупляются, отариваются, аж машину надо, проседают там мясо там, ну оно дешевле, вот, дешевле вот Швеции, вот, просто Швеция вот рядом, там дешевле на 50, на 40% ты выгадываешь бензин и все, все оправдываешь, если едешь нормально затариваться, У -у -у. там не... Не на раз покушать, а там на неделю затариваться, на месяц или там. Ну, понятно. понятно. Да, ну, поэтому вот в Норвегии очень дорого все, очень дорого. Единственное, что я оттуда вывез, это 15 айфонов, Макс Pro 16. Позабирал. <laughs> все, что я там купил. А. Они там недорогие или что? Э, ну, я на тот момент мог себе позволить на свою зарплату аж три штуки купить. А, ты я? Нов... новые прям. Новые, думаешь, да, да, в магазине, да, mm -hmm. да, да. В проходишь, не в power в теле, там, любой магазин там можно. Я все понабирал. У меня у всех детей, у жены два, у меня два. Мы купили самые такие максимальные. А да. еще два я в коробке привез, ну, запечатанные, я их тут продал. Понятно. Да. А вот как дети, вот, думаю, вы на русском говорите, а вот в садике, в школе, вот, он уже... Ну, Малая уже учится, Малая у меня учится младшая в садике, ну, она, она уже подучивает, там, доброго ранку там проходит, там, ну, так вот, знаете. Вот. Вторая малая, я же говорил, она у меня эксклюзивная, у нее именно по речи проблема. Она попутала вообще, у нее, она больше по-норвежски говорит, она, ну, три года в садик отходить. Она там в Торецке, ну, где мы жили, она еще маленькая была, она в садик только пошла. Тут война, и мы уехали. И она, ну, тупо еще нигде в садике, кроме Норвегии, не была. Она языка еще не знает. Она не наша, она там папа, мама, там, может сказать, там вот, она не говорит, например, папа, иди со мной, она говорит, фоми, фоми, там, или на, она не говорит, яблоко, эпли, говорит, постоянно, или говорит, не мороженое, не морозиво, а из, ну, по-норвежски, из, да, и вот у нее вот, вот эти вот слова, и с ней работают, и э, как они, эти логопеды, в общем, ну, такое, занимаемся, а старший, ну, учится, пишет он, в Норвегии писал там по-норвежски тут. Ему 14 лет, это у нее от первого брака. Это не мой сын. У меня трое. У меня сын Доминик там родился. Вот, он еще маленький, еще в садик не ходил. И две дочки у меня. У меня трое детей. Моих. Да, вот так вот бывает в жизни. Да, вот, смотрим на свой город, тут у нас, там с этого Ну, я, если честно, вот, даже если там Украина будет, или там хоть Китай, я, честно, я туда не хочу возвращаться вообще, не вернусь никогда. Ну, я имею в виду Донецкую область вообще, не хочу даже. Я и раньше не хотел, мне не нравилось. Убогое место, если честно. Шахты, серый город, да да Константиновка, тут Славянск, Краматорск, все серое, убогое, ну, Такое промышленное все. И люди не люблю такое, честно. Я все время хотел оттуда смыться, куда-нибудь, в Киев, там, в Одессу, куда-нибудь, не знаю, куда-нибудь просто. Mm. Поэтому вот это тут возможность просто, что война, ну, к сожалению, что так все. Ну, я туда не вернусь, даже если там расстроят Лас-Вегас сделают вообще. Просто нет смысла. Ну, не хочу все. Или во Львове лучше куплю. Сейчас собираем на депозит, денежку собираем, потихонечку. Что-то надо покупать. Я могу дом свой сейчас купить, где-то вот за Львовом, даже, в деревне, там, или он в Полтавской области вообще там уже за 3000 купить долларов. Ну, это ни о чем. Домик, там подшаманить, конечно, надо, понятно. Ну, жена не хочет. Я не хочу там корон хвосты крутить, там, где-то в селе там. Ну, как бы, там, да, машина нужна, опять же, что Ну, а где работать опять? На пенсию сидеть в своем доме, не тоже смысл. Да? Понятно, говорит, курочек завел там свинюшку, это да, ясно. Ну, а так, говорит, я хочу в городе, давай в городе. Пока молодые, давай, ну, еще как молодые. Ей 42, а мне 40. Я 85-го, она 83 -го. И она, говорит, пока до полтинника, мы силы есть, давай дом приобретем, насобираем. А Но ну. потом уже хотя бы к старости, чтобы полтос у нас был в свое жилье какое-то. Пусть двушка, но она наша будет, говорит. Да. Ну, вот такое вот у нас вот растяжение. Короче, такую у нас цель у нас такая вот. Ясно. Добро, добро. Удачи вам, успехов. Вам удачи, слава Украине, берегите себя. Дякую, дякую. Ну что, нашли? Кого? Перлигоса. Он же пропал. А Кого? Кого нашел? Перлигос, Перлигос. Первое... Нет, ли... Перлигос, я, я, даже не знаю, кто это такой. Первое лицо государства. А вы думаете, он здесь чат рулетки, Он где-то пропал, вообще его не видно. А, ну, это не ко мне. Я не знаю, где. А ваши что говорят по этому поводу? Кто это наш? Ну ты из какой страны? Из России. Вот. Че российская власть? А говорит? тебе какой? Марс-2, Чуваши, Якуты, какой тебе интересует? Меня интересует ваш Перлигос, куда он пропал. А ты его ищешь, ищешь, найти не можешь. Так ваши граждане говорят, где-то пропал ваш президент и его не видно. А я не знаю, я с гражданами не общаюсь. Ты вообще с гражданами не общаешься? Нет. Нет. А, и телевизор, надеюсь, не смотришь? Мне по 12 мне вообще насрать. А 12 будешь смотреть телевизор? А 12 мне как скажут. Скажут, буду смотреть. Не скажут, не буду смотреть. Правильно? Ну вот, ты все угадал. А до 12 будешь бухать? А до 12 мне... Молодец, красава, красава. Давай, удачи тебе. Давай, бухай. Привет, Аня. Привет. Как справа ваши? Ничего, потихоньку. А ты из Виткеля? Слушайте, ну, хотел указать э, вам с народинами, с народинами Христа. А, а ты белорус? А вы, разумеете белорусскую? Ну, частково разумею. Зима... Но, вельми, это очень приятно. Слушайте, был не каждый украинец, я не разумею. Это ну, приятно. Не каждый понимает, но я понимаю, что ты со мной балакаешь белорусской мовой. Не каждый может разговаривать белорусской мовой. Вот в чем вопрос. <laughs> ну, есть такая справа, есть такая справа. Ну, это про это мы сделаем. Я еще немного, может быть, это 20 лет, мы сделаем то все. А я еще немного общаюсь на украинской. <laughs> а я еще, слушайте, а вы ви... Пробачьте, а у вас сегодня так само на родине Христа, Господня? Ну, по старому стилю так. По старому. Ну, а это по Я маль православный, может быть, я... Прабачьте. Mm uh -huh. Но хотел бы прабачьте, поспробую сказать это на украинскую. Божаю вам всего, Ну, на лепших это, это будет Пробачьте, Пробачьте. Найкращого, Пробачьте. найкращого Пробачьте. найліпшого, найкращого. Найкращого, найкращого. найкращого. Мені вельми подобається ваша мова, і на вельми така музична. А ти я розумію зараз знаходишся десь е, за океаном. Я в Америці. Я бачу, що в тебе темно. А давно в Америці ти? Уже майже 10 років. А, так ти вже громадянин? Слухайте, ну еще трошку. Да, еще <laughs> не гражданин, еще не дали гражданство, не? Нет, надеюсь, что Амаль может быть за месяц другие уже гри, синий паспорт, как ага. uh белорусский был так само синий, ага. так и тут может быть будет так же синим. Ясно, зрозумело, зрозумело. Доброе, удачи тебе, удачи тебе. так само, Будь вам здоров. так само.